моей душе светло и чисто, как в душе. Слушаю, слушаю, как звонко звенит на 30 копеек всяких обид, забытых в кармане осенней куртки. Кусок отколотой штукатурки трещит под стоптанным каблуком. И опять в переулке морском я сижу на окошке. В породнике пахнет кошками, на улице дождь, дождь, и ты меня ждешь, ждешь. А я целую чужие шершавые губы. Как пара котят, у меня под шубой чужие руки хотят согреться. Я слышу, как бьется чужое сердце. Лифт падает и грохочет. Он меня брать не хочет в нашу квартиру наверх под крышу. Мне что-то послышалось? Тише, тише. Никто не узнает, как этот чужой меня приласкает. За окном еще очень светло. От батареи идет тепло. Надо мною повисли 5 этажей. Сыпет соль на панель наш дворник Матвей. А соли тот пуд, что я донесла, он съеден не с тем, кого я ждала.